Всех приветствую на своем канале. Сегодня новый день и опять десяточка. Вот она, родимая. Доносится шум из коробки при отпущенной педали сцепления. Так, шум доносится из вот этой крайней части, вот в районе подушки. Предположительно, это подшипники пятой передачи. Два штучки. Сейчас вам покажу каких. Как это определилось? Значит, при нажатой педали сцепления шум пропадает, при отпущенной тарахтит. Сейчас я не могу это воспроизвести, так как машина холодная и, как говорится, масло застывшее, то шума такого особого нет. Но когда долго поездишь, шум появляется. Отпускаешь сцепление и шум появляется. Вот. Сегодня нам нужно поменять два вот таких вот подшипничка пятой передачи. Подшипники брал вологодские с пластиковым сепаратором внутри. Сейчас распечатаю и покажу вам их. Вот они, идентичные. Два одинаковых подшипника вот с такой вот канав. Номер 6305М. Вот такие два подшипничка нужно сегодня поменять. Перед началом всех работ, у кого стоит защита, снимайте. Снял я вот защиту. Вот она внизу стоит. И сливаем масло с коробки. Вот, откручиваем вот эту пробку, не вот эту. Это у нас подушка коробки, подушка двигателя, оно все вместе тут. Вот и вот болт. Откручиваем вот этот ближний. Тут на 17 пробочка. Заранее подготовьте, ребятки, вот такую вот канистру, в которую будете сливать масло. Если только приехали, масло будет горячим, так что аккуратно. Вот она уже, в принципе, пошла от руки. Это пробка. Вот так сливайте масло. Масло, в принципе, не такое уже черное. И ждем, пока сольется. После того, как слили масло, закручиваем пробку назад, чтобы не потерять ее. Вы знаете, как в гараже все легко теряется, потом не найдется. Вы будете думать, что за такой болт интересный. И никуда он не подходит. А пробочку будете искать и не найдете. Так, закручиваем. Теперь идем снимать трос сцепления. Продолжаем подготовительные работы для разборки КПП, вернее, снятия крышки пятой передачи. Вот нужно снять нам трос сцепления. Вот 17 ключик. Откручиваем. Один ставим сюда, ключ один сюда. И вот откручиваем его, чтобы вытянуть из зацепления. Вот так вот, чтобы поднять его. Так, тут из завилки сначала, конечно же, надо его вытянуть. Если смогу, покажу. Так. Вот видите, вот тут где мой палец. Вот тут из завилки можно достать трос. Опа, все, трос освободили. И теперь нужно его отсюда раскручиваем эти гайки, вытаскиваем. Опа, все, трос освободили вот так вот. Так, следующее действие. Что нам надо? Открутим колесо. Мужики, перед тем, как снимать колесо, подкладываем под коробку какие-то бруски, деревяшки, чтобы она не отвалилась нам на ноги, так как мы будем откручивать одну из подушек. Вот, коробка у нас выставлена, как она должна быть. Ну, чуть-чуть машину приподнимаем, опускаем и выставляем коробку, чтобы она была в транспортном, как говорится, положении, чтобы потом не мучиться с подушками. И теперь погнали откручивать подушку движка одну и снимать колесо. Вот, ребятки, берем ключ, наращиваем все, что у нас есть в гараже. Вот такое вот получается. И головка на 17 откручиваем вот этот вот болтик. Очень туго он не дался, я уже его сорвал. Полностью пока не откручиваем, а так, поднакрутили, как говорится. И теперь нужно открутить вот эту вот подушку. Тут, по-моему, на 13. Нет, на 17. Ладно, откручиваем здесь на 17. О, сейчас. Так, пошла гаечка. Теперь мы не боимся, что коробка упадет у нас на ноги, так как она у нас под это самое, деревяшками поджата. Сейчас объясню, почему откручиваем это все. Потому что нам нужно кузов всего автомобиля поднять выше, чтобы коробка немножко опустилась. Так, снимаем эту шайбу. Гайку отлаживаем где-то, чтобы не потерять. Так, теперь откручиваем вот этот злосчастный болт, который я не мог сорвать изначально, но он поддался. Здесь у нас идет, сейчас посмотрим, шайба еще идет. Тоже отлаживаем в сторону, чтобы не потерять, не разбрасываем. Так, теперь уже начинаю домкратить. Так, мужики, мешает покрылок, поэтому тоже его снимаю. Тут на саморезах все стоит. Чтобы нам не мешало, просто снимем. Так, что обнаружилось, ребят? Обнаружилось, что вот я машину поднял на домкрате, на подставке, а коробка у меня не опустилась. Значит, что? Значит, нужно открутить будет еще одну подушечку. Для этого сейчас я немножко опускаю машину, опять ставлю коробку, как она должна быть. Ну, то есть вот на те доски. Откручиваем подушку и поднимаем машину. Вот эта подушечка, которая не дает опуститься коробке. Держится крепко. Надо открутить, сейчас будет вот выкрутить вот эти вот болты. Болты держать за вот эти вот гайки. Мужики, снял вот эти вот болты, два штучки, вот они. И теперь идем поднимаем кузов. У нас коробка по отношению к кузову опустится. Вот уже, в принципе, коробка оторвалась от... Сейчас можно так рукой опустить.
Так, вроде порядок. Нам нужен доступ вот к этим вот гайкам. В принципе, доступ мы получили, и сейчас будем их откручивать. Перед этим обязательно подложить что-то под машину, чтобы она не рухнула. Вот одна выкрутилась у нас со шпилькой. Бывает такое, ничего страшного. Запоминаем просто, где что стояло. Где какие гайки. Так. Снимаем подушечку крепления. Кронштейн подушки. Вот сейчас покажу. Снялся. Так, раскрутил все болты, гайки, некоторые выкрутились со шпильками. И теперь нужно снять вот эту вот крышку. И она так не снимается, и мы сейчас по ней немножко постучим. Начинается самое интересное. Нам нужно раскрутить вот эти гайки и снять весь механизм. Для того, чтобы раскрутить эти гайки, нужно включить передачу. Изначально любую, я сейчас включил третью. И открутить вот этот вот болтик на 10. Откручиваем. Который фиксирует вилку пятой передачи. Выкручиваем его полностью. И теперь при включенной любой передаче мы включаем пятую. Из-за того, что болта у нас нет, у нас этот шток должен быть свободен. Мы просто нажимаем туда вовнутрь. О, включили. И теперь третья плюс пятая. У нас не будут крутиться эти валы. Коробка автоматически заклинена. Теперь раскрепляем эти гайки и откручиваем. Что, ребятки, не все так просто, как казалось. Оказывается, вот самый большой ключ, который есть у меня в гараже. Я даже на нем номер нашел, 30. Он не подходит для этих гаек. Ну что ж, погнал я искать ключ на 32. Пока оставляю все так, как есть. Вот в таком разобранном виде. И вот эти вот гаечки раскернены, но ключик не подошел. А вы не переключайтесь, сейчас через секундочку я уже буду с этим ключиком заветным откручивать эти гайки. Мужики, в тот же день нашел ключик вот такой, на 32. И нарушая все запреты, будем откручивать эти гайки вот таким рожковым ключом, а не накидной головкой, потому как у меня ее нет. Давайте попробуем. Итак, первое. Ну, конечно, я уже попробовал. Вот смотрите, коробка у нас заклинена. И гайки, валы не крутятся. Мы можем спокойно откручивать. Есть? Есть, сорвал. Отлично. Вот теперь откручиваем эти гайки полностью. Гаечки открутили. Вы видели как? А теперь самое важное. Все, что снимаем, обязательно запоминаем, что и как стояло. Например, шайбы там всякие такое. Ну, сейчас буду снимать. Берем какую-то плоскость, я не знаю, там фанеру, картон какой-то. И вот в таком порядке, как вылаживаете, в таком порядке и слаживаете туда, чтобы потом не перепутать. Ну, если вы пишете видео, как я, вы можете потом отмотать и посмотреть, как это реально стояло. Так что так, сейчас снимаем вот этот пятую передачу. Вилку вместе с муфтой. Пробуем. Опа. Так, чтобы не перепутать. Что здесь стояло? Вот это стояло вот здесь. Вот эта штука. Шестеренка. Пятая передача. И вот это вот муфта. Там, по-моему, шайба идет. Ой, шайба прилипла. Так, муфта. Так, не путаем местами, как вот стояла, вот так. Так и будем ставить. И шайба. Толстая такая. Вот так. Относим. О, смотрите, немножко постучал, пошевелил. Слезла шестеренка. Сейчас раскручиваю вот эти 4 винта ударной отверткой. Отверточку видели у меня на канале. Она уже была использована для ремонта коробки Таврии. Очень помогает. Вот она отверточка. Есть видео про нее на канале. Новую купил, разобрал, смазал. Ну, кому интересно, посмотрите. Я уже из-за ключа расстроился, думал, все, следующий день придется. А сейчас лето, выходные тяжело взять. И так вырвался, как говорится. Это тут
Шайба не вылетела. Так. Следующее. Просто такое неудобно. Давайте этот верхний пока удобно. Все, пошел. Отлично. Фу, я думал, эта шпланка мне даст жизни подумать над своим поведением. А она еще ничего, тут нормально болты пошли. Так. Сейчас последний вот в этом месте неудобном таком. Мне как ударить, мне суппорт мешает. Ну ничего, сейчас справимся. Отвертка стала жирной. За масло. Так. Ну пошел так. Я чуть-чуть ударил, но так пошел. О, отлично. Вообще класс. Так, могу подвинуть поближе, чтобы видно было. Так, смотрите. Болт. Выкручиваем последний. Планочка у нас вынимается. Вот эта планочка. Так-то нормально, в принципе. Так, мужики, что может быть еще с планкой? Сейчас, смотрите. Может быть, это из достоверных источников в интернете, может быть, подшипники тарахтят из-за самой планки. В чем причина? Смотрите, вот здесь такая выработка уже идет. Вот тут с полмиллиметра где-то. Здесь вот нет, а вот здесь вот выработка пошла. Я вот пальцем ее прям чувствую. Она довольно-таки, видите? Вот такая выработка. Еще рекомендуют планку эту поменять. В принципе, работы, смотрите, сколько много, чтобы поменять подшипники. Почему бы сразу не замените эту планку с новыми подшипниками? Поэтому я такую новую уже приобрел. Вот выработка. На одной стороне чуть меньше, с другой чуть больше. Подшипники не прижимают хорошо, и они своими обоймами трутся. Так. Что у нас тут дальше? Пошли. Отлаживаем планку. За болтами. Так. Тут у нас стопорные колечки. Нужно их изъять. Так. Сейчас будем думать, как их... Ага, у меня есть специальный прибор, который сейчас и поможет нам их достать. Эти стопорные колечки. Что-то не пойму, что они тут держат. Это они держат, чтобы туда не проваливались подшипники. Ну да. Сейчас попробуем. Так, беру вот такую вот штуку. Попробуем разжать их. А такое стопорное колечко было. Смотрите, да. О, вообще, опа. Отлично снялось. Вот еще одно такое кольцо. О, есть! АБХС. Один снят. Есть, пацаны. Так, смотрю. О, этот с пластиковым сепаратором. А тот с металлическим. Мы будем два ставить одинаково. Смотрите, один достал. Так, второй подшипник, ребятки, плохо достается, поэтому накручиваю на вал гайку, чтобы вал не испортить. Так, немножко накрутил, гайку не жалко. Гайки новые есть. И сейчас будем, из-за того, что вал, видите, немножко подвижен, сейчас буду поддевать подшипник под канавку и ударяя молотком сюда, как бы его стягивать. Давайте попробуем. Ну что, ребятки, наконец-то удалось мне выковырять второй подшипник. Жизни он дал, конечно. Сидел очень крепко. И давайте послушаем его звук. Вот, мне кажется, это он и был. Но он весь какой-то уже раздолбанный. Я вот кручу его. Слышно, что? Эй, люфт в нем неплохой такой. И вот при отпущенной педали сцепления такой рокот прямо был вот из-за этого подшипника. Сейчас все тут повытираю, уберу старый герметик, который тут поприкисал. И будем собирать с вами все в обратном порядке. Уже с новыми подшипниками, в которых пластиковые сепараторы стоят. Ну вот он. Не знаю, что будет, если ездить до упора, как говорится, до того, как развалится уже сепаратор, что случится. В принципе, я думаю, ничего хорошего не может быть. Итак, сейчас все это вытираю и собираем в обратной последовательности. Что ж, мужики, установил новые подшипники. Поставил эти самые стопорные кольца. И сейчас буду ставить новую планку. Я говорил, что в старой планке, сейчас покажу еще раз. Вот в старой планке выработки идут от подшипников. Они немножко прокручивались. Поэтому ставлю вот новую планку. Вот такую. И зажимаем. Так, вот будет стоять. Сейчас болтики возьму. Сначала наживляю просто, а потом уже забиваем ударной отверткой. Да, еще повыковыривал вот со старой планки вот такие шайбы прижимные. Думаю, лишними они не будут. Хотя в таврийской коробке их не было, этих шайб. Там просто были болты. Ну да ладно, были, тут поставим. Вот это. Где-то информацию читал, что вот из-за этой планки может тоже подшипники тарахтеть из-за выработки самой планки. Проверим. Так, последний болтик. Вот сюда. И сейчас отверточкой ударной поджимаем эти болтики намертво. Ну, тут такое место, конечно, я не думаю, что они могут выкрутиться. Тем более 4. Если бы там один, вот как-то вот за вот тут болтик, который держит вилку пятой передачи, больше переживаю, чем за вот эти вот болты. Он там один, ничего не этот самый, как говорится, нет у него увязки никакой, просто болт и все. Уже на улице темнеет, а я до сих пор тут. Завтра в рейс. Но все для вас, для зрителей, видосики. Все для вас. Вдруг у кого такая проблема. И тоже нужно будет это все разбирать. Тут, как говорится, наглядно. Так, поджал. И сейчас я немножко подвину. Иначе молотком буду махать. Молоток, иди сюда. Места такие неудобные.
и поджимаем. Вот когда бьете по отвертке, одновременно ее прокрутите в ту сторону, куда вам надо. Прям чувствуется, она крутится. Так, в противоположную сторону. Так, ребятки, закрутил планку. Все-таки внутренние вот эти вот нужно изначально забивать, а потом вот эти крайние. Ну, в принципе, открутил, переделал. Так. Теперь с этой стороны у нас была просто одна шестеренка. Обиваем ее. Поставил шестерню. Теперь ставим на ведомый вал толстую шайбу. Так. Теперь втулочку. Ну, втулка такая идет с отверстием. Шестеренка. Вот прямо втулку и входит в эту. Вот и остальное вот так вот в сборе, как было. Я его не разъединял. И ставим. Одеваем вилку на шток одновременно. И сюда вставляем. И теперь эту шайбу. Так же, как она и стояла. Вот. Так, чтобы не крутился вот этот вал, я сейчас включаю любую передачу и замыкаю пятой. И болтик еще не закручивал. Вот так вот включаем пятую. И все. У нас третья и пятая. Третья вперед, ну и пятая вперед. Ну, она за счет зубьев зажимает коробку, клинит ее. И можно закручивать, затягивать эти гайки. Есть еще видел, между шестернями гвоздик вставляют. Ну, я считаю, это фигня все. Гвоздик какой не есть, все равно там немножко может шестерни повредить. Теперь подтягиваем. Все. Так, все закрутили. Сейчас керню гайки. Обычным зубилом пару раз ударю в эти места, где канавки. И все. Так, и еще нам нужно выключить пятую передачу. Тянем ее на себя. Так, клац, все выключилось. И закрутить сюда болтик. Так, затягиваем болтик. Так вот. Уверен, что он не выкрутился. Все, сейчас керню гайки. И в принципе крышку можно будет закрывать. Вот так вот будет достаточно. И сейчас второй. Гайки закернил. Вот так вот. Отлично. Так. Все, обезжирил поверхность, очистил сначала вот старого герметика. И вот наложил новый герметик на крышку. Не нашел прокладку, я решил не изобретать велосипед. И вот, кстати, герметик наложил так, как советовали мне в комментариях. То есть по низу, чтобы утечки масла не было по шпилькам. Вот так вот по низу все намазал. Она уже подсохла. И сейчас будем ставить. Закрутил вот крышечку. Все в порядке. Герметик подсыхает. Также прикрутил верхнюю подушку двигателя. И вон там нижнюю тоже прикрутил. Все в порядке. На сегодня буду заканчивать. Но вы не переключайтесь, потому что продолжение будет через 1 секунду. Просто я не купил масло в коробку. И мне еще в рейс на 5,50. Так что не переключайтесь. Мы зальем масло в коробку вместе с вами. И посмотрим, как работает машина. Всех еще раз приветствую на канале. Прошло где-то 1,5 недельки. Неделька, может чуть больше. Поменял я подшипники 5-й передачи на десяточки. И не было масла, поэтому немножко задержалось. Но все, как говорится, в одном видео. Было приобретено вот такое вот масло. Заклеил название. Реклама нам ни к чему. И сделал вот такую вот лейку. Сейчас зальем и попробуем. Также вы видели, на моем канале вышло видео, где я поменял сальники коробки передач, так как они потекли. Вот. Так, проверяем. После всей проделанной работы все закручено. Подушка, трос сцепления. И снизу тоже посмотрим. Так, здесь тоже все закручено. Крышка сидит на герметике. И сейчас заливаем масло в коробку. И попробуем проехаться. И посмотрим, будет ли течь отсюда. Отсюда. И послушаем звук коробки, который будет у нас при отпущенной педали сцепления. Вот. Звук коробки сам я не записал, когда он был, но я думаю, вы все и так поймете. Звук такой был, как и в Таврии. Но в Таврии пришлось снимать полностью коробку, так как там невозможно это сделать на месте. Ну а десятка, как говорится, тут немножко места побольше, попроще. И все удалось сделать, не снимая коробки. Да, кстати, ребятки, напишите в комментариях, какое масло льете вы в коробку. Почти не разлил.
Ну что, уважаемые зрители, вот и финалочка. Масло залито. Одеваем клеммы аккумулятора. Раз. Два. И пробуем заводить. Погнали. В принципе, завелась. Так, ну что, ребятки, сейчас кружочек по району, как говорится, масло разогреется, и тогда все покажет. И заедем опять на яму, посмотрим, течь есть или нету. Так, ну что, ребятки, могу сказать. Проехал я буквально тут пару километров. Все 6 передач включаются идеально. Коробка не гудит в ходу. 6. Ну, потому что 5 плюс 6 задняя. Вот. И сейчас возвращаемся в гараж. Заезжаем на яму и смотрим утечки. Как раз уже двигатель прогрелся. Масло тоже прогрелось в коробке. И посмотрим с вами результат. Также на стоянке проверим при отпущенной педали сцепления, послушаем звук коробки. Ну, я думаю, его не будет, так как подшипники новые. Вот, кстати, сейчас еду вот на 5-й передаче. И сейчас все проверим. Заехал на яму, осматриваю коробку на наличие подтеков. Так, по крышке у нас подтеков нету. Вот, вообще. По шрусам. Вот и тут пятнышко, это просто я когда вытягивал лейку со шлангой, капнул немножко, ничего страшного. А по самому шрусу, вот, по плоскости нету подтеков. И по второму то же самое. Сухо и красиво. И, кстати, вот этот сальничек я не менял. Штока выбора передач. Но он, походу, не течет. Потому что текло вот отсюда и на него. Ну, когда-то давно его менял. Кстати, шумов нет. Сейчас я, подождите, заведу. Так, шумов с коробки нет. Соответственно, педаль сцепления у нас сейчас отпущена. И никаких шумов с этой стороны не доносится. Тарахтело, елки-палки. Вот такие вот дела. Так, мужики, у меня еще есть вот такой вот блокнотик, куда я записываю все действия, которые производились десяткой. Что покупалось, куда ездил. И давайте сегодня сделаем очередную запись. Сегодня у нас 14.09.21. Пробег 245 800 сколько? 820 километров. Замена подшипников 5-й передачи. Вот такой вот блокнотик. Вот, расскажите в комментариях, а вы ведете такие блокнотики, чтобы не забывать, когда вы меняли масло, меняли какие-то запчасти на своем автомобиле. А на этом буду сегодня прощаться с вами. Всем, кому понравилось видео, особенно помогло в устранении причины шума коробки передач при отпущенном сцеплении, ставьте лайк, подписывайтесь на канал, смотрите дальнейшие видео. Всем удачи, всем пока, берегите себя и близких. Так, ребятки, появилась новая проблемка. Внутричничок, видите? Он должен туго так ходить, как бы, и заклацываться. А у меня он, вот это что? Почему он так? Почему он начал так телепаться? Так что сейчас будем устранять эту причину. И, кстати, ручник стал отвратительно держать. Вот, что это такое? Почему так? Так вот вроде как затягивается.
Сейчас полезу устранять.